Надо отметить тот факт, что Украина действительно в этом году подтвердила, что она аграрная держава, потому как по сбору зерновым она вошла в тройку мировую. То есть это глобальный игрок в аграрном секторе. И за последние годы и сегодня стоит отметить тот факт, что государство действительно делает немало для поддержки именно сельхозпроизводителей и результат как бы налицо. Но есть как бы второе продолжение аграрной политики в целом, это сельхозмашиностроение. Что хочется сказать в целом по сельхозмашиностроению? Хотелось бы, чтобы успехи Украины в области сельхозмашиностроения, да, не только сельхозмашиностроения, в целом машиностроения, были же столь ощутимы, как сегодня мы имеем результат в области сельского хозяйства. Что мы имеем в остатке на сегодняшний день? На сегодняшний день, если брать отечественное сельхозмашиностроение, оно теряет свои позиции на украинском рынке, несмотря на то, что ну, в частности наше предприятие, мы наращиваем объем продаж на смежных рынках, там, в той же России, в Средней Азии в Африке. Но наша доля в Украине, она падает. Если раньше объем продаж в Украине там и в соседней России они примерно сопоставимы были, то на сегодняшний день Украина занимает в общем объеме поставок на внутренний рынок менее 8% от нашего общего объема производства. То есть мы фактически работаем на экспорт. Почему так происходит? Украина единственная страна в Европе, где существует рынок бэушной, импортной, сельхозяйственной техники. Такой рынок существует еще в Африке, но в Африке нет машиностроения. Вы не назовете ни одного бренда, который имел бы отношение к одной из африканских стран в Европе, там, в той же соседней России, где тоже существовал рынок бэушной импортной техники, создали условия, когда торговать, завозить бэушную импортную технику невыгодно. В Украине это бизнес. В Украине, если мы смотрим статистику, то порядка 70-80% всех тракторов, комбайнов, это бывшие в употреблении импортные комбайны и трактора которые сюда завозятся, которые не облагаются ничем. Создан для бизнесменов, которые занимаются этим бизнесом, самые благоприятные условия. Мы не создаем условия для инвесторов, для того, чтобы, например, зашел крупный игрок на Украину, создал здесь рабочие места. Мы говорим о том, что отечественная техника – это та техника, у которой локализация 50-60%. процентов. Я считаю, что отечественная техника это та техника, которая производится на территории Украины и которая создает рабочие места и создает поступление в бюджет. Если приходят инвесторы, создает там одно рабочее место, это одно дело, а если приходят инвесторы, создает там тысячу рабочих мест, создает добавленную стоимость, платит налоги, дает возможность сельхозпроизводителям потреблять современную сельскохозяйственную технику. Это другое дело. Пусть у него локализация будет там 20%. Но критерием должно быть это количество рабочих мест, сколько он дает возможности, сколько он предоставит рабочих мест гражданам Украины, сколько налогов он будет платить, сколько инвестиций он готов завести в экономику нашей страны. Вот я считаю, это то, что необходимо в ближайшее время проработать в целом государству, правительству, как бы, вот, это основной как бы, тезис, как развивать машиностроение. Я не говорю конкретно допустим, о Харьковском тракторном заводе и других предприятиях чисто украинских. Да. Сегодня мир глобален, и в этом мире достаточно много современных технологий, современных технических решений, которых, которыми не обладают отечественные да, предприятия. И для того, чтобы привлекать сюда инвесторов, необходимо для них создать те условия, которые стимулировали бы здесь производство. То есть не чистый импорт, а производство на территории Украины, как, например, в Аргентине. В Аргентине вообще нет импорта сельхозтехники. В Бразилии нет импорта сельхозтехники. В Бразилии и в Аргентине 100% техника, которая там продается, она производится там. Те же Джон Диры, Массей Фергюсоны, Фенды, Классы, они все там производятся потому что государство создало все условия для того, чтобы они там производились. Это рабочие места, это налоги, это высокие технологии, которыми в том числе будут пользоваться смежники, которые будут работать с этими предприятиями. Вот это как бы в целом, что можно сказать о машиностроении, сельхозмашиностроении. Потому что если мы потеряем компетенцию в сельхозмашиностроении, мы потеряем статус именно аграрного игрока. Потому что если мы сегодня все говорят на каждом углу о энергетической безопасности, то через 15 лет все будут говорить о продовольственной безопасности. Потому что продовольственная безопасность через 15 лет выйдет на первое место, а не энергетическая безопасность. Население Земли растет, уровень жизни медленно, но у каждого отдельно взятого человека на земле тоже растет. Каждый житель земли кушает больше, их становится больше. Соответственно, рано или поздно этот вопрос будет стоять очень остро. И Украина, как один из лидеров мировых в этой отрасли, должна серьезно подойти к этому вопросу. То есть мы видим, что достаточно много делается именно в области сельского хозяйства, но, к сожалению, практически ничего не делается в области машиностроения, именно сельхозмашиностроения. Это очень важно. Ну вот как бы все.